Ни далеко и не близко, ни высоко и не низко, не так, чтобы и на окраине, жила себе девчина Украина. Словно сказочная птица, и умна, и мастерица, 20 лет от роду, красота за края. Одна беда — дочка местного царя. Царь тот был известный мод. За последние купил вертолет, выстроил себе хором и Христа, но тут понял, что казна пуста. Присел наш царь на золотой унитаз, тыковку почесал, прищурил левый глаз, и решил он Украину на богатой Европе женить. Надо ж как-то концы с концами сводить. Не женить, а замуж выдать. Пришла Европа и давай права качать. Мы, конечно, готовы дочь твою взять, но вот токма исполни наши желания, а лет через 12 устроим венчание. Царь и соловьем пел, и на одной ноге скакал, все причуды Европы исполнял. Дошло дело до того, чтобы ей угодить, стал от соседа забор городить. Время шло, а свадьба и не пахла. Казна паутиной заросла, экономика зачахла. Опять начал дергаться правый глаз. Пришло время платить соседу за газ. Сосед хоть был парень непростой, но косая сажень в плечах, да и карман не пустой. К тому же он с дочкой дружил много лет, не раз защищал от ненасти и бед. И решил тут наш царь схитрить. Украину сразу на 2 женихах женить. Слушай, дочка, мой царский указ. Слева демократия, справа газ. Придется тебе жить с 2 мужиками. Один из Брюсселя, другой с кулаками. Услышала дочка о планах отца и бросилась в ноги просить подлеца. Не принято, батюшка, в нашем народе сразу с 2 в семье хороводить. Зачем мне Европа, светский повеса? По-нашему не говорит ни бельмеса. Ни в Вене, ни в Дрездене нету родни. Приедем в Европу и будем одни? Они нас соседом вечно пугают, а газ и бензин у него покупают. Ты, батюшка, цены с Европой сравни. Вон греки погибли от еврородни. А с нашим соседом мы дружим веками. Культурой, историей, просто домами. Там наши родные, там нас принимают. На нашем наречии нас понимают. К тому же за газ будем меньше платить. Дешевый бензин станет легче купить. Послушай меня, свою дочь, Украину. От самых Карпат до Донецкого тына. Не вижу я больше другого пути, как только с Россией в союзе идти. Задумался царь, подытожил, сравнил, для храбрости стопку горилки налил, напялил корону, взял с полки печать и мигом помчался союз заключать. Россия царя как родного встречает, и лучшее место царю уступает. Накрыли на стол, поели, попили и о делах заговорили. Царь молвил: пришел я к тебе с предложением. Хочу проявить свое уважение. Хочу свою жизнь за тебя я отдать. Нет, хочу свою книгу презентовать. Фу, да что такое? О, хочу свою дочь за тебя я отдать. Скажи, ты не против женой ее взять? Хоть дочку твою и давно я люблю, но предложение твое отклоню. Женить на себе без любви я не стану. Хочу, чтоб по-честному, чтоб без обмана, сказал богатырь. И тут из-под арки вошла Украина в цветной вышиванке. Мой милый, любимый и близкий сосед, тебя я люблю вот уже много лет. С тобой на край света идти я готова. За газ, за бензин и за нежное слово. С тобой навсегда я останусь собой. Не буду как в примах, я буду родной. Да. Не стали тянуть и союз заключили. Да сказочный пир на весь мир закатили. Границы открыты, весна наступает. Казна богатеет, страна процветает. И даже ребенок уже понимает, что крепче союза, увы, не бывает.